Объединил единомышленников людей, влюбленных в небо. С появлением параплана возник и новый вид спорта парапланеризм. Спорт эмоциональный, фантастически захватывающий и доступный, требующий особенной подготовки, желающим попробовать себя в этом виде спорта. Благоприятные природогемографические условия, географические условия нашего края, села Кременного, позволяет успешно заниматься этим видом спорта. Инициатором создания клуба был комитет по делам молодежи и спорта райсполкома во главе с уважаемым Сергеем Владимировичем Шибинским и фонд молодежи Малеоподольского района. Он начал свою деятельность в непростых экономических условиях сегодняшнего дня. Но несмотря на эти трудности, люди стремятся отдавать свое свободное время любимому виду спорта. Пилоты, парапланеристы клуба испробовали себя уже в официальных соревнованиях. В прошлом году в поселке Варахте и франковской области на международных соревнованиях заняли почетное четвертое место. Та же команда района успешно выступила на втором чемпионате Украины. Не секрет, что занятием таких видов спорта требует значительно материальных затрат, и поэтому в добром починании клуб будет иметь предподдержку со стороны районных властей. Еще раз разрешите засвидетельствовать наше глубокое уважение ко всем присутствующим и поздравить вас со скрытием этого праздника. И в знак глубокого уважения и признательности к вам разрешите вручить наш хлеб и соль. Сегодня свято в чуть різномовия песня черевна. Стартуют международные измогания и Карев Пара планеристів на кубок сивого Дністра. Отож з нас година довгі літа, прийміть хліб сіль і барви цього рушника. Із краю синьоокого, мов льон світка, сябрів білої русі ми віта і небо синього, мов льон, бажаєм прийміть наш хліб як символ миру і добра. Екіпілор він букуреш до станція Шибрашов. Висомотем би бе, пентул України. Шика он сьом. В переплітіннях виноградної лози з'єднались мальовничі береги. Виспівує у небі дойна чарівна, А з берегів поділля полька запальна, Як цвіт квітують наші береги. Мы двое на веки союзной семьи. Слетай в Балакит и в одно коле Орлы племя из Молдовы и Украины. Дорогие друзья, я приветствую вас на нашей земле от всей души. Мне очень приятно, что нам удалось собраться на сегодняшний день. Приятно то, что становится явью нашей мечты, нашей идеи, которую мы задумывали год назад. Желаю вам мягких посадок и восходящих потоков. В этот день значит, поздравить Сергея с днем рождения и от всех вас Пожелать ему всего самого хорошего, так как его я знаю недолго, но у меня самое теплое к нему отношение. От фирмы Термик мы значит, дарим Шибинскому, значит, водяной балласт. Фирма, назыв, балласт называется Шантал. Спасибо. Слово для приветствия представляется спортсмену из команды Донецка Большакову Олегу Владимировичу. Руководству и организаторам соревнований Кубок Днестра 95 э, за предоставленную возможность нам здесь сегодня собраться. И мы рады тому, что эти соревнования оказано такое огромное внимание. Эти соревнования э, способствуют развитию парапланерного спорта. Ну, и я надеюсь на то, что это будет не последний случай, и за предоставленную возможность. Э -э <з reconstruction> Прошу прощения. Огромное <зорный indivisius> спасибо, в общем, за то, что Сергею, за то, что здесь мы сегодня все собрались. Дорогие друзья, слово для объявления порядка проведения соревнований предоставляется главному судье соревнований Никитюк Валентине Владимировной. Уважаемые пилоты и гости, я хочу вас поздравить с началом этого большого праздника. Я хочу надеяться, что он будет для нас прекрасным, и в таком же составе мы его закончим. Так, на наше соревнование приехало среди взрослых 45 участников. Все они допущены на сегодня программа. Сейчас мы проводим, расходимся. Так, давайте где-то в 12 начала первого отъезд на гору. Завтра в пол девятого завтрак, пол отъезд на гору. Еще раз всех поздравляю всех с началом соревнований и восходящим потоком. Главное мягких посадок. По условиям проведения детских соревнований слово предоставляется Хренову Николаю Николаевичу, главному судье соревнований. Значит, я немножко отвлекусь на две минуточки. Ну, во-первых, я хочу поблагодарить администрацию нашего района за то, что они сделали нам такой замечательный подарок. И пускай ваш лидер носит небольшой параплан у себя на груди. Ну. Спасибо. Спасибо. товарищи, в этом году очень много было мероприятий прежде чем приехать на Кубок Днестра наши спортсмены оседлали небо Японии оседлали небо американских штатов Мичиган был проведен чемпионат Украины по парапланированному спорту был проведен замечательный фестиваль детский пестро небо в Крыму и вы понимаете, завершаем год, собственно говоря мы довольно серьезными соревнованиями, которые называются Кубок Днестра. И символично то, что в этот день у вас родился <соединяющие> ваш лидер молодежного движения. В этот день родились замечательные соревнования. И поэтому, как говорится, что значит, самые приоритетные варианты в спорте предоставляются детям. Я с очень большим ответственностью и радостью сужу детские соревнования, потому что я люблю детей, я сам отличник народного образования Украины. Это не только мое призвание, это моя любовь. Поэтому я думаю, что наши юниоры, которые будут соревноваться в рамках Кубка Днестра, покажут замечательные результаты. И, наверное, я так думаю, что вот нос нашим знаменитым спортсменам. А теперь, значит, маленькое объявление. После этого выступления, когда будет дана команда, закрытия торжественной части полностью я попрошу судейскую коллегию и юниоров тренеров остаться на площадке и подойти ко мне в завершение дорогие друзья хочется пожелать вам высокого ясного неба весомых результатов и рекордов всего наилучшего будьте здоровы Я из республики Молдова. У нас в Кишиневе создан аэроклуб. И мы летаем на парапланах. Я У нас в Молдавии раздохнуть. есть тоже много, где мы там летаем. Сейчас <прос> посмотрим, Сколько вы летаете, скажите, сколько вы Собственно, я? Да. Но ну, я летаю только 4 месяца. Участвовала в соревнованиях в Румынии и здесь, на Украине, А где украинские Меня зовут Посту Людмила. Как? Посту Людмила. Спасибо. Ну, я с, я с командой Одесситов, мы приехали из Одессы. Мы первый раз на соревнованиях. здесь у нас клуб есть. Он называется он Ультраспорт. Ну, там клуб не чисто парапланеристов, там клуб и параштистов и дельтапланеристов. Занимаемся мы не очень так уж давно, с начала 1994 -го года. Даже не сначала, а с 1 сентября, как набор был. Как в школу пошли, так пошли в этот клуб. На соревнования приехали первый раз. Вообще в клубе то первые наборники переехали первый раз. И в клубе мы тоже будем первые выпускники также. 1 сентября мы будем первые выпущенные из клуба. Какие надежды? Надежда нормальная. Подготовлены мы нормально. Не хуже других команд. И я надеюсь, даже на лучшее. Что можно будет нашей команде выступить даже очень хорошо. Не надеяться на первое место, но выступить хорошо можно будет. Так я главный судья чемпионата. Кубок Днестра по парафлаверному спорту судья национальной категории Никитюха Валентина Владимировна. Приехала из города Киева. Очень благодарна организаторам за организацию этих соревнований. Организация прекрасная. Хотелось бы, чтобы наши пилоты тоже отлетали прекрасно эти соревнования. Но на эти соревнования приехало 45 пилотов из Украины, Белоруссии, России, Молдавии и Румынии также параллельно с нашим взрослым чемпионатом проводится детский чемпионат. На него приехало 15 участников. Это Могилев-Подольский, Хмельницкий, Донецк, Одесса, Славутич, Киевской области. Что мы хотим провести, это маршрутные полеты, полеты на дальность. Примерно расстояние 25-35 километров. Также полет до намеченного пункта, пункта с возвращением, это около 50 километров. Детские соревнования, это будет проводиться полет на точность приземления и полет на дальность. Если удастся, проведем полеты на открытую дальность. Закрытие соревнований у нас 25 числа. Надеемся, что к этому времени мы всю нашу программу отлетаем. Я Горбатюк Сергей Владимирович. Ну, на данный момент я учусь в пятой средней школе города Могилева Подольского в девятом классе. Я представляю юношескую команду города Могилева Подольского. Наша команда сравнительно недолго занимается видом парапланерного спорта. Мы наши три человека, мы вступили в клуб только в мае этого года. И проводим тренировочные полеты в окрестностях нашего города и в селе Кремино, вот И на ну, мы Нам довольно нравится этот вид спорта. Это очень интересное занятие. Проявляется очень черты характеры. Вот, ну, я хотел бы набрать, конечно, хоть какую-то квалификацию, чтобы в дальнейшем уже участвовать действительно в международных соревнованиях и занять какие-то места там или просто для себя добиться каких-то личных результатов. Thank you. Камни соберем. Ну там вот втыкни его. <смешно> Валера. <смешно> Я бы сам к Макс. Макс. Веревка надо, Дима. Мак! Веревка есть. Немного.

Восьмой номер. Давай, скорее, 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 скорее. Так. Восьмой номер. Саша. Да, Москва. Валя, Саша, ты можешь подойти сюда? Или нет? Же... Так, давайте сюда обойти. О, да, да, да. Во, дай мне! Может, может быть? Надо пойти, там я посмотрю, может вот начать с может, еще на час будет А так а, просто... просто... Что у не <связывается>